Замело снегопадами и сковало пробками. По всей Украине снежные заносы. Сильнее всего метет в Киеве и области. Въезд в столицу ограничили для грузовиков. Помогло ли это и какая ситуация в других регионах страны, расскажет Александр Пантелеймонов. Первый обильный снегопад в Киеве тут же привел к настоящему транспортному коллапсу. Въезды в город практически полностью заблокированы. Пробки собираются за большегрузными автомобилями. Их водители не подготовились к метели. Цепей на колесах нет ни у кого. Груженные фуры просто буксуют на месте. Полиция запускает грузовики в город только по графіку. Пропускаємо швидко ті, що псуються. Тобто молочні вироби – це ті вироби, які ми пускаємо на заїзд в Київ. І наразі мы по одной, по две машины пропускаем. Легковые автомобили въезжают в город без ограничений. Правда, дорожная обстановка меняется стремительно. Буквально за полчаса любую автомагистраль может парализовать заторами из-за аварий или буксующих грузовиков. И дороги чистить успевают не везде. Очень осторожно, просто скорость там 20-30 км в час. Потому что если в городе еще Победа почищена, то здесь в селах гололед страшнейший. Непогода бушует и в других регионах. В Винницкой области за сутки выпало под 30 сантиметров снега. Город парализовали километровые пробки. Многие на работу добраться не смогли, но стараются не терять оптимизма. Негода, звичайно, для автомобіліста це трошки тяжко, але все ж таки для настрою то, що треба. В Сумской области непогода началась с сильного дождя вчера. Сегодня все замерзло. На дорогах настоящий каток. Спасатели советуют водителям повременить с дальними поездками. Найбільший снігопад у нас Київ і Київська область. Поки що на даний час ситуація на дорогах стабільна, заторів значних немає, проїзд забезпечений. Стосовно закриття аеропорту Бориспіль і всіх інших аеропортів, інформація також до нас поки не надходила. К вечеру снегопад в столице усилился. Александр Пантелеймонов, Алексей Керман, Вячеслав Индичанский. Сегодня канал «Украина».